Доброе утро! Хотя, если вы слышите такой звук от вашего автомобиля при торможении, то навряд ли оно доброе. С вами Павел Максимов. Сегодня поговорим о том, почему скрипят тормоза автомобиля. Поехали! К сожалению, скрип тормозов – это, наверное, один из самых неприятных звуков, которые может издавать ваш автомобиль. С чего же начнем? Самое первое – колодки могут заскрипеть, потому что так предусмотрено. Когда колодки заканчиваются, они начинают скрипеть, и некоторые производители делают это специально. Поэтому обращаем внимание на состояние тормозов, едем в сервис и проверяем, ведь это в первую очередь ваша безопасность. Вторая причина – это некачественные тормозные колодки. Да, к сожалению, бывает такое, что вы установили новые тормозные колодки или новые тормозные диски, а тормоза прям с новья начали скрипеть. И ничего с этим не поделаешь. Такой производитель, такое качество, и, к сожалению, так бывает. Поэтому либо привыкайте к скрипу, либо надейтесь на то, что он со временем пропадет, либо меняйте колодки на более качественного производителя. Третья причина – это попадание грязи. Между колодкой и тормозным диском может попасть несколько песчинок. Они будут довольно маленькие, а звук, который они будут издавать, будет очень большой и неприятный. Ну, большой в смысле громкий. К сожалению, здесь тоже ничего не сделаешь, хотя самый радикальный способ, наверное, это снять колесо, снять колодки, прочистить там все и поставить назад. Но я спешу вас успокоить, потому что если скрип появился в результате того, что вы поездили где-нибудь по бездорожью, либо по грунтовой дороге, то он пройдет сам по себе. Да, со временем эта песчинка или грязь просто выпадет из вот этого пространства между диском и колодкой, и ваши тормоза перестанут скрипеть. Следующая причина – это банальный перегрев тормозов. Да, если вы интенсивно разгоняетесь и тормозите в потоке, то через какой-то небольшой промежуток времени ваши тормоза могут начать скрипеть просто потому, что они перегрелись. Здесь самое главное не пытаться охладить тормозную систему путем заезжания в какую-нибудь лужу либо другую воду, потому что от резких перепадов температур, к сожалению, диск может искривиться и у вас появится биение руля, а здесь уже только замена. Но самое главное, что я категорически не рекомендую вам делать. В интернете есть лайфхаки, где вам советуют взять баллон жидкого ключа, либо любой другой жидкой смазки и побрызгать на тормозной диск, чтобы избавиться от скрипа. Да, возможно, скрип на какое-то время пройдет, однако смотрите. Из-за того, что поверхность станет скользкой, тормоза ухудшатся, то есть качество торможения снизится, причем довольно сильно. А самое неприятное, что все это продлится недолго, а смазка из-за нагрева начнет обгорать, и если вы возьмете какую-то легко воспламеняющуюся смазку, то в теории она может даже загореться. В общем, это очень нехорошая идея, и прибегать к ней я вообще не рекомендую. Если прям очень сильно смущает вас скрип тормозов, обратитесь в сервис, чтобы вам сняли колесо и посмотрели, что с вашей системой не так. В общем, проблема скрипа тормозов не столько опасная, сколько, наверное, с большего неприятная. Самое главное, не пытайтесь устранить скрип какими-то дурацкими советами из интернета, обратитесь лучше к специалистам и помните, что на разогретых тормозах не стоит ездить по лужам, ведь это только ухудшит ситуацию. С вами был Павел Максимов, катайтесь в удовольствие, еще увидимся!